Николай Иванов. Пою вообще впервые на солнечной поляночке. В единоборстве наших корабелов. Мы любим жизнь,
У нас золото сгорит огнем любви, желанием победы. Наш гордый дух пред бурей устоит. Нам не страшны ни счастья, ни беды. Если вдруг сломала паруса, сорвала мачты бешеные стихия, мы не поднимем руки в небеса с мольбой за души грешные морские. Мы примем смерть, как рыцарь морей, прижав к груди обвисшие знамена. Погибнет трус без вестности своей, но славен жив, кто пал непокоренный. Исколот мозг штыками новостей. Кричу с листа бумаги от печали, не помню, как покой мой величали, когда сбежала с отдыхом постель. Чужой войны мне близок стал кошмар, жалею озверевшие народы, и я живу в семье не без урода, но русским ныне чужд враждебный жар. А рядом безрассудствует война, там здравый смысл бесправен над насилием. О Боже, пощади мою Россию, церквей святых живые имена. Россия у грядущего в плену, но как грядущим ей пленить войну? Сразу вам диспозицию. Так, это мы поставим сюда, чтобы им легче было. Я вам сейчас расскажу. Итак, вы, наверное, знаете, что в этом зале, вернее, в этом подвале этого зала, с 41-го года жила семья не кого-нибудь, а народной артистки будущей РСФСР, а потом Советского Союза, Клавдия Ивановна Шушенко. И она, и ее муж Кораль, и Гоша, и ее сын, все жили здесь в подвале, отсюда с фронтовыми бригадами выезжали. Поэтому было неудивительно, когда в окружном доме офицеров прошел знаменитый конкурс. Конкурс имени Клавдии Ивановны Шушенко. Я, надо сказать, что одной из победительниц этого конкурса была наша актриса. Меня спросили, возрастная ли она. Нет, она никогда не состарится. Хотя, ну, конечно, посидели уже виски, сидели в окна из репертуара Клавдии Шушенко. В этом святом, как она мне сама говорила, Клавдия Ивановна, доме офицера. Ее песни из ее репертуара исполняет артистка театра родом из блокады. Многие из вас слышали эту фамилию, знают. Кто не знает, узнает. Знакомьтесь, Алла Шиманова. Но я напрямую Клавдии Шушенко. Вот вы видите ее знамя на других репертуарах. Из репертуара Клавдии Шушенко. Песня, посвященная блокаде, называется «Тень опустилась ночью на Ленинград».